сказали, извините, наша программа, мы пишем действительно программа, а не просто заставили мы сказали, извините, не подходит. Поэтому первый вопрос к уважаемому собранию. Скажите, пожалуйста, категории получателей этих денег – это соцзащит. И мы пере... еще раз давайте обратимся к тем, кто получал инвалиды, афганцы, еще, пожалуйста. Дивіться, программа турбота Фінансова підтримка громадських організацій, які опікуються проблемами інвалідів. Це інвалідів да, да. турбота. Це турбота. Турботи. І, Турботи. І, якщо ми будемо їх пускати на сім'ю дітей, це вже не цільове використання коштів. Через що вам і було відмовлено? Тепер питання. ми будемо продовжувати так же працювати, чи ми будемо включати ще... в для того, чтобы эти деньги получали организации, которые другими занимаются семьями, которые тоже требуют своей помощи. Мы будем изменяться. Как <со> так, да, да, все да все мы просто с можем. Еще раз, в например, вчера я была на всеукраинском гендерном форуме. Там были представители и соцзахиста, и управление, вернее, Министерства культуры, Министерство по делам семьи и молодежи, и СВИ. И стоял вопрос создания таких программ гендерных программ. Спасибо. Гендерные программы могут проводиться не только для... Вот, Думаю, для, что да, это да. для жимов, <связь> да? Это может быть для детей, для детей-молитвы <связь> и так далее. Но они говорили о том, что на местах неправильно трактуется законодательная база. Потому что в законодательной базе сейчас помощь, на ну, кого может быть рассчитана помощь финансирования, это может быть включаться в кризисных кризиса в семьи, которые, например, те, которыми я занимаюсь, потерпевшие от торговли людьми, от семейного насилия. И есть законодательная база, которая обязует государственные структуры финансировать такие проекты. Поэтому я очень прошу пересмотреть именно те программы, которые существуют, и расширить список получателей этих услуг, и расширить список организаций, которые...